Задержали по статье развращения малолетней. Что-то ну, расскажите, пожалуйста, чем вы занимались, почему вы по этой статье у нас? Был знакомый за границей на, на, на просьбу выслать денег, предложил снять ребенка, на фото и видео отослать ему. И вот так вот вашего ребенка? Да. Сколько вашему ребенку лет? Десять с половиной. А какое фото он попросил и видел? Ну, в одетом и раздетом виде. А вы сами делали? Сами. На что, на фотоаппарат? Да. да. И вы ему отослали? Да. И что Заменка? как что? Ну, ничего. Чего? Деньги прислали. А что вы объяснили ребенку? Для чего все это надо? Ну, я объяснила, что у нас как бы нет денег, а она хотела, ну, в общем, то, что если мы отошлем, то, то у нас будут деньги. Значит, в отдел по борьбе с незаконной торговлей людьми поступила информация о том, что жительница города Николаева занимается изготовления порнографической продукции э, с участием несовершеннолетнего ребенка. Значит, э, данная информация была проверена и э, получила свое подтверждение. Факт был занесен в единый э, журнал учета. Значит, э, по статье э, Уголовного кодекса части 2 статьи 156 это развращение несовершеннолетних санкционировано было в суде проведение обыска по месту жительства в результате проведения обыска по месту жительства непосредственно женщины было выявлено компьютерная техника, также файлы, содержащие продукцию порнографического характера с участием несовершеннолетнего ребенка. Значит, по данному уголовному производству значит, женщине было предъявлено обвинение, значит, следственные органы городского Николаевского управления вышли с клопотанием в суд для избирания меры пресечения в виде содержания под стражей. Значит, судом было принято решение о круглосуточном домашнем аресте данной женщины. В настоящий момент проводится следственные... следственные, действия. Значит, с, дел... с несовершеннолетней дочерью. Подозреваемого лица, да, значит, проводится э, в настоящий момент э, работа с психологами. Она проживает с бабушкой. Э, доступа в общении, доступ в общении с матерью ограничен, дабы в дальнейшем не наносить, да, чтобы в дальнейшем не наносить травму ребенку. Ну, и как бы проводится работа по восстановлению психологического состояния ребенка.